Дорогие, уважаемые наши желтоводцы, я Затонацкий Анатолий Игоревич, директор коммунального предприятия Чистое место, хочу обратиться к жителям частного сектора. И хочу сказать, что наше предприятие работает по тарифу 2008 года, где было заложено топливо около 5 гривен. В данный момент топливо, как вы все знаете, стоит 15 гривен человека мы берем 2 гривны 92 копейки. Я считаю, что это самые минимальные цены, которые могут быть. В данный момент предприятию очень тяжело работать, так как мы вывозим каждый день. Поэтому я вас очень убедительно прошу, приходите по адресу улица Петровского, 56, со двора 3 подъезд, где железнодорожные кассы находятся. И заключайте договора. А те, кто заключили, просим оплачивать. Спасибо большое.